Ух, а зима-то в разгаре, мой муженек, любимый Кузьма. Ты знаешь, что у нас заканчиваются запасы еды? Скоро будем голодать. Ну что ты, вспомнил, куда наши запасы положил? Женушка моя, Аленушка, я всю ночь вспоминал, не мог вспомнить, аж голова трясется. Сейчас я пойду в лес, попробую найти запасы наши на зиму. Пойду достану свою машину. Ой, у тебя какая-то новая машина? Аленушка, вот мои супер сани, на них я быстренько домчусь. И весь лес перекопаю. Ух ты, они очень быстрые. Очень-очень. А ты уже пробовал на них кататься? Ну, один раз пробовал. И как получилось? Нормально, но она как-то рот открывает. Может, ее надо покормить? Нет. Ну давай, мы тебя будем ждать. Что-то это не та, наверное, елка. Ну, Сани, поехали дальше. Здравствуй, бык Ерофей. Можно я посмотрю под этой елкой мои запасы? Привет, а что ты ищешь? Я ищу еду себе, которую закопал осенью. Да, подожди-ка здесь, я посмотрю. Так, вот это его еда? Нет, наверное, белки это не едят. Ну-ка. Нет, скажу, наверное, что ничего здесь нет. Так, ну я посмотрел. Здесь нет твоей еды. Поищи под другой елкой. Ну, ладно. Привет, папа Белка Кузьма. А что ты ищешь? Может, я тебе помогу? Помоги. Так что ты ищешь? Я ищу запасы, которые я осенью где-то спрятал, не могу вспомнить. Ну я вспомнила. Великий Филин-сыщик тебе поможет. Тебе нужно спросить у того быка. Он не зря охраняет ту елку. Я у него спрашивал, он сказал нет. Нету? Ах, он обманщик. Я знаю, что ты спрятал запасы под той елочкой. Надо как-то выманить у него. Съезди туда еще. Спроси еще раз. Скажи, что он обманул тебя. Нет, скажи, что ты ему не веришь. Бык Ерофей, я вспомнил, что мои запасы под той елкой. Ты меня обманул. Еще чего обманул? Ах, блин, догадался, наверное. Ладно, загадай ему загадку. Наверное, не отгадает. Давай я тебе загадаю загадку. Если отгадаешь, то ладно, так и быть, забирай их. Вот загадка. Сейчас самую сложную тебе загадаю. Так, сейчас подумаем. Ага. Зимой и летом одним цветом. Наверное, это елка. Вот, блин, отгадал. Ладно. Да, правильно, они здесь. Забирайте свои запасы. Все. Один запасик. Ура! Я нашел свои запасы. Теперь наша семья с голоду не умрет. Эх, многовато этих орехов. Наверное, надо по одному возить. Ну, ладно. Супер, Сани, поехали домой. Кто это там едет? Ты нашел? Какой ты молодец! Будем теперь сытые всю зиму. Ура! Спасибо тебе. Мой хороший муж. Это еще не все, сейчас еще привезу. Как здорово! Ну, езжай, а мы будем тебя здесь ждать. Ух ты, какой большой! Все привез? Нет, там еще один лежит. Здорово! Ну, давай, едь.
Тя. Спасибо тебе еще раз. Все, и ставь свои суперсани отдыхать. Детки наши, налетайте. Мы сегодня с ужином. Ура! Ура!